хорошо поют. Душевно. Похоже на наши песни. Кубанские. Тоскливые только. Полтысячи лет под турком живут, як Русь под татарским игом. Зараз и песню, як полынь трава, горькие. И речь болгарская с нашей схожая. Дядько Макар, а я зараз могу их разговор понимать. Можешь. Пошел. И вера они нашинской. Утром на поверке отче наш пели. Точь в точь, как у нас. Ну, одним словом, братушки. Вроде как с родственники. Здорово, дядька. Это что за танец, а? Хоро, братушка. Хоро. Хоро? Чудно. Чего чудно? По ихнему хоро, по нашему хоровод. Ясно? Понятно. На сигнал. С Богом. С Богом. Сашко. Тукмасов. Арбузы у вас в Болгарии произрастают? Какое? Арбузы! А ты ознобился, нет, Русь, смерть дураков не убит. А ну, братцы, кто смерти не боится, вперед! Недолет! Смотри, смотри! Со мной, братцы! Вперед! Вперед! Неси-ка, голубчик, огонь в глубину. О, писа, выйдите, дядька, та сыни ты того басурмана, чтоб тебе черти съели, пху! Аминь. Хайдо! Такую речищу. Спасибо нашим генералам, Драгомерову да Скобелеву. Тебе спасибо. А чё ж, конечно. Да вот им спасибо. Да-да-да. А тяжелая, братцы, это дело война. Это война. Для сердца легкая. Братьев своих вызволяем. Тут и кровь на пользу. А смерть примешь, так помянут не раз. Во все поминанницы запишут. И пуля добро, и шашка добро. Хорошо? Хорошо. Наши бузуки зверствуют, мстят за нас болгарам. Ох, и несчастные же эти болгары, пожгут их станицы эти басурманы. Ушашки бы их, ваше благородие, ушашки, ваше благородие. За мной, наметом! Thank you.
й дівчина. Та звідки ж ти взялась такая, га? Руснак. Ліжбу. Шиф Руснак. Ой, свят, чувек. Свят. Тільки ще такого святого у святці не вписали. Господи, і не попадеш, мабуть, ти в рай Божий, Сашко Козир. То-то, то-то, і все мішає тому райському життю. Ох. Позовіть козака. Ты с перевала? Так точно, ваше дитство! Турок сам видел? А як же, они там еще степ позакрыли. Степ позакрыли? А точнее, 1005 не берется? Тю, пьят! Да уж и 50, ваше дитство! Ну, иди. Эй, жених, вон твоя черноока идет. Идет. А он. Генерал Столетов прислал пехоту по коням садить. Крепче пехоту. Погоняй, погоняй. Мы это, брат Драгомиров, ты всякое видали. Знай, Василий. Кого ищешь, дядя? Дружка ищу. Осінню дружка, войника болгарського шукаю. Живой! Живой, стрілець! Петко! Петко! А що в ваших горах цвіти не пахнуть, га? Мірюшу, Сашко, пресень запах. То-то, що пресень, а ти ось як дурман. Аж голова крушиться. Ой, ти впаднеш. Ох, і рознещасний я чоловік, і за що мені мать на світ? А можу я тебе поцілувати, га? О-о. Не попадеш ти в рай, Сашко. Ой, низьким. Не хочеш? О-о. Так ти кажеш, да? Не, а сказок не. Так ти ж головою киваєш, да? Ой. За Руснасту твоє да, а по-болгарськи не. Твоє по-болгарськи да. Твоє да? Ті. Так коли я голову роблю так? Ні. Ні. А так? Да. Не? Да. Чудеса. А знаешь, Яночка, о чем я вчера в бою думал? Думал? Мислил. Ну, нехай мислил. Ось освободим мы наших братушек болгар от басурманского ига. А я, Сашко Козырь, гадаю заполонить тебя, Яночка.
Хочу взять в полон да на коня, дай на рідну Кубань. Ох, яка у нас Кубань река, Іваночка ти моя, ой, река. От і Дунай бачила? Де? Ось. А який народ, які люди. А такого народу в світі немає. То станиця Брухавецька, чуєш, Брухавецька я. Міськом, Сашко, не хочу в полон. Значить, ні. Ні. Да? А-а. Так то ж по-болгарски да. Ні. Я хотіла докажу по-русски. По-русски, значить, ні. А-а. Так то ж по-русски да? Ні. Запутались в двух языках, значит? Скажи, братцы, где здесь генерала Радецкого найти? Генерала Радецкого? А ось зараз туточки от за бугром их корень будет. Не смешно. Поспішай, братці! Поспішай! Дивись, до самого неба добрались. А як спускатися будемо, дядько Макар, га? На, хлопець, зараз хош не хош, а турк побеждай. Потому що вниз-то назаду слезем, а от уж обратно хода нема. Дядько Макар, а чем ты потом на коня сядешь, га? Ух ты! Хороша горушка, суздальцы! Прокатимся, как на масленице! Поехали! Самым стенам Царьграда. И как помогли своим братьям-болгарам победоносно бить закоренелого векового врага и навсегда освободили Болгарию от турецкого ига. Слава вам! Слава нашей матери России! Пройдут года, и потомки наши с гордостью скажут. Здесь прошли русские войска и воскресили славу румянцевских и суворовских чудо-богатырей. Дави одну!